Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня мы предлагаем вашему вниманию сказку Корнея Ивановича Чуковского «Тараканище». Ехали медведи на велосипеде. А за ними кот, задом наперед. А за ним комарики на воздушном шарике. А за ними раки на хромой собаке. Волки на кобыле, львы в автомобиле. Зайчики в трамвайчике, жаба на метле. Едут и смеются, пряники жуют. Вдруг из подворотни страшный великан, рыжий и усатый таракан. Таракан! Таракан! Таракан? Таракан! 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 Тараканище! Он рычит и кричит, и усами шевелит. Погодите, не спешите, я вас мигом проглочу. Так говорит, ага. Проглочу, не помилую. Звери задрожали, в обморок упали. Волки от испуга скушали друг друга. Бедный крокодил жабу проглотил. А слониха вся дрожа так и села на ежа. Только раки-забияки не боятся бою драки, хоть и пятятся назад, но усами шевелят и кричат великану усатому: «Не кричи и не рычи, мы и сами усачи, можем мы и сами шевелить усами». И назад еще дальше попятились. И сказал гиппопотам крокодилам и китам: кто злодея не боится и с чудовищем сразится? Я тому богатырю 2 лягушек подарю и деловую шишку пожалую. Не боимся мы его, великана твоего. Мы зубами, мы клыками, мы копытами его. И веселою гурьбой звери кинулись в бой. Но увидев усача, ай-яй-яй. звери дали стрекача, ай-яй-яй! По лесам, по полям разбежались, тараканьих усов испугались. И вскричал гиппопотам: Что за стыд, что за срам? Эй, быки и носороги, выходите из берлоги и врага на рога поднимите-ка. Но быки и носороги отвечали из берлоги: мы врага бы на рога бы, только шкура дорога, и рога нынче тоже недешевы. И сидят, и дрожат под кусточками, а за болотными прячутся кочками. Крокодилы в крапиву забились, и в канаве слоны схоронились. Только и слышно, как зубы стучат, только и видно, как уши дрожат. А лихие обезьяны подхватили чемоданы и скорее со всех ног наутек. И акула увильнула, только хвостиком махнула. А за нею каракатица, так и пятится, так и катится. Стал таракан победителем и лесов, и полей повелителем. Покорились звери усатому, чтоб ему провалиться проклятому. А он между ними похаживает, золоченое брюхо поглаживает. Принесите ко мне, звери, ваших детушек, я сегодня их за ужином скушаю. Бедные, бедные звери. Воют, рыдают, ревут. В каждой берлоге, в каждой пещере злого обжору клянут. Да и какая же мать согласится отдать своего дорогого ребенка, медвежонка, волчонка,
слоненка, чтобы не сытое чучело бедную крошку замучила. Плачут они, убиваются, с малышами навеки прощаются. Но однажды поутру прискакала кенгуру, увидала усача, закричала сгоряча: «Разве это великан? Ха-ха-ха! Это просто таракан! Таракан, таракан, таракашечка, жидконогая козявочка, букашечка. И не стыдно вам, не обидно вам? Вы зубастые, вы клыкастые, а малявочки поклонились, а козявочки покорились». Испугались бегемоты, закричали: «Что ты, что ты? Уходи-ка ты отсюда, как бы не было нам худо!» Только вдруг из-за кусточка, из-за синего лесочка, из-за дальних из полей прилетает воробей. Прыг да прыг, да чик-чирик. Чик-чирик и чик-чирик. Взял и клюнул таракана. Вот и нету великана. По делам великану досталось, и усов от него не осталось. То-то рада вся звериная семья. Поздравляют, прославляют удалого воробья. Ослы ему по нотам поют, козлы бородою дорогу метут. Бараны, бараны стучат в барабаны, сычи, трубачи трубят. Мяу! Грачи с каланчи кричат, летучие мыши на крыше платочками машут и пляшут. Мяу! А слониха-щеголиха так отплясывает лихо, что румяная луна в небе задрожала и на бедного слона кубарем упала. Вот была потом забота. За луной нырять в болото и гвоздями к небесам